Огонь потухшего камина не так-то просто, но свеча горит, воспламенев из ниоткуда. Гореть она не может неугасно, и ей уж не уйти так в никуда. Но пламень подзажечь себе подобных она ведь в состоянии еще. Не говори мне лишних слов, я читаю по струнам души. Просто забудь обо всем, подойди и страстно обнимай. Ведь я схожу с ума, как дерзко я тебя прошу.